меня зовут Гайшун Я хочу рассказать вам о двух замечательных продуктах Амбратос и Плюс компании Монотек. Дело в том, что три года назад, когда у меня начались возрастные изменения, гормональные изменения, то мой организм дал очень сильный сбой. И качество жизни очень сильно ухудшилось. У меня начали болеть сильно все суставы. У меня начались приливы, как это бывает у многих женщин в этот период, очень сильные приливы. И у меня началась бессонница, потому что я не могла спать, я ночью просыпалась, мне было очень жарко, потом у меня были сильные головные боли, у меня сосудистые нарушения происходили, вплоть до потери памяти, то есть у меня начались сбои даже уже с памятью. И долгое время я пыталась как-то выйти, я приходила к врачам, я пила лекарства какие-то, но этого хватало очень ненадолго. И вот когда появился этот эти замечательные появились продукты э, компании монотек. я начала это принимать все и э, э, где-то недели через три у меня пошли изменения в организме. Первое, что у меня перестало, это у меня перестали кровоточить десны, потому что в последнее время у меня еще и был этот процесс очень сильный. Сильно кровоточили десны. Я стала спать спать я стала практически, ну можно сказать сразу, как только начала принимать этот продукт, я стала крепко засыпать и ну, могла вообще отсыпалась такое впечатление было, что я отсыпалась вообще за все три года. Затем у меня перестали на 12 день где-то у меня прекратили прекратила болеть голова. То есть... Они вообще сопутствовали в моей жизни практически вот все три года. Я просыпалась с головной болью, я ложилась с головной болью. И на 12-й день эта головная боль у меня ушла. Это было просто счастье. Затем какой-то период у меня болели еще суставы. Но вот через месяц у меня просто резко стала уменьшаться боль суставов. Ну, что такое боль вообще во всех суставах? То есть я не могла подниматься по лестнице, я не могла спокойно, нормально спускаться с лестницы. Мне обязательно нужно было держаться. У меня был постоянный страх, у меня подкосится нога, если я, например, даже на улице, перехожу улицу, и мне нужно подняться на бордюр, то у меня всегда был страх, что я не смогу подняться, и мне придется просить о помощи. И вы знаете, так это интересно произошло. Пошел душ, я подходила к дому, пошел душ, у меня было белье на улице вывешено. Я сняла это белье и взлетела просто на второй этаж и поняла, что ну, я могу ходить, не держать за перила. И с этого дня у меня пошли улучшения, и вы знаете, сейчас просто качество жизни, оно улучшается с каждым разом. Поэтому вот я всем советую вообще принимать эти продукты Амбратос и Плюс компании Монотека.